помощники. Делюсь советом. Супер. Вот солома. Продается в брикетах. Очень нужная вещь. Потому что мы не всегда на даче. А так мы полили, заложили все соломой, и до следующих выходных у нас земля влажная. Растения не погибают, цветут, плодоносят и радуют нас. Сейчас покажу клубнику, сюда стану. Давай. Вот я заложила всю клубнику соломой. Вот смотрите, она лежит чистая на соломе. Глянь какая. И она чистенькая. Ее можно рвать с грядки и кушать. Слизни ее не трогают за счет соломы. Только нужно закладывать очень толстый слой. Вот я покажу. Толстый-толстый слой соломы. Прям сантиметров 10. И тогда никакие слизни не съедят вашу клубнику. И она будет вот так лежать. Чистая, красивая. Вот она. Ну, тут, правда, перчик у меня один притулился.